А? Если мы позже свяжемся с Андреем. Ага, ну то увидимся завтра. Да? Что смолкнул веселье глаз? Раздайтесь вахальные припевы. Да здравствуй, нежные девы и юные жены, любившие нас. Полнее стакан наливайте на звонкое дно, в густое вино заветные кольца бросайте. Подымем стаканы, задвинем их разом. Да здравствует музы, да здравствует разум. Ты, солнце святое, гори. Как эта лампада бледнеет пред ясным восходом зари. Так ложная мудрость мерцает и тлеет пред ясным, пред солнцем бессмертным ума. Да здравствует солнце, да скроется тьма. Так никто ни до, ни после вообще Пушкина на Руси, по крайней мере, не писал, мне кажется. Да здравствует солнце, да скроется тьма. С этим можно жить, правда? Так, вот теперь по-английски. Я его представляю в виде кубинского такого баняла. Такой есть народный танец. И у кого-то телефон... Да. Отключите на всякий пожарный. Я, кстати, тоже. Хорошо. Знает, это лирика
Гершвина, братьев Гершвина. With love to lead the way, I've found more skies of gray than any Russian play can guarantee. То есть уже заведомо мы считаем, что русское это значит грустное, это значит серое, унылое, беспросветное. А вот маленький трек, и еще что, вот, допустим, это будет там 4 часа, и, в общем, три сестры хотят в Москву, но так и не купили билет. Все. Или там, имение будет продаваться за долги, надо что-то делать. Давай чай налить. Нет, и еще гениальная песня, ничего не говорю. Но вот американскому народу как бы трудно привыкнуть к этому, потому что где же экшен, говоря современным языком? А вот, они бы так полюбили бы Пушкина, если они бы знали, например, вот маленькие трагедии, да ни минуты покоя. Да, вот, причем он вообще специально он всегда начинается, скажем так, все четыре, там, с четвертого акта уже все сконцентрировано в течение 15-20 минут, кажется. Столько событий, столько просто грудь, там, я не знаю, куча всяких тел, там, не знаю, любовных историй, там, всякое-всячее. И мне так, как и мечта, чтобы в Америке, да и, в принципе, мне хотелось бы даже, чтобы в России ставили бы так, как вот мне бы хотелось, потому что всегда как-то ставят без солнца. Вот, да здравствует тьма, да скроется солнце, все как бы вверх ногами, все уныло, грустно, длинно. И главное не стихи пушкинские, болдинские, а вот прихоть режиссерская. И поэтому вот моя такая мечта. И мы сегодня, поскольку вот это место как лаборатория, где мы придумываем, встречаемся с родными людьми, с друзьями, вы таким образом как бы вот этот проект, который рождается, у меня идея такая вот поставить маленькие трагедии в новом театре, дай бог родиться. И вот несколько каких-то таких песен, собственно, из первого времени чумы. Вообще вся наша жизнь уже первое время чумы. А первая будет песня Мэри. Я не знаю, если кто-нибудь хочет слышать, как она прозвучала бы. На английском прочитаю перевод, если хотите. There was once a time of laughter, when this place was bright and gay, when our church filled to its rafters, Sundays when its bells did play, when inside the noisy schoolhouse, children's voices brimmed with life, and our shimmering fields and woodlands gleamed the blades of our swift scythes. Now our church is bare and empty, and our schoolrooms dark and locked. The untended field grows frenzied, in our glades no lovers walk. Like a home where fire's been raging, stands our hamlet by plague killed. All is quiet, just the graveyard isn't empty, isn't still. Every minute we are dying, and the groans of those still spared up to God in fear are crying that their souls be freed from cares. Every minute graves are yawning, and the coffins, biers, and shrouds, like a herd stampeding, pawing, jostle in unyielding crowds. If my early grave be promised, and my spring's nipped in its bud, you for whom my love was honest, my sole joy, my sweetest love, then I beg you come no further, from your Jenny far off stay, kiss no lips that plague has murdered, watch her bier from far away. Leave our village then, go wandering, climb the hills and sail the sea, till the torment that your heart's in becomes sweet and gives you peace. And when the plagues at last relented, come back where my sad dust lies. For Jenny'll always love her Esmond, even when she's in the skies. Uh-huh. А вот
шотландская такая песенка. Вообще-то прадедушка у меня был шотландский.